우리가 살아갈 때 중요한 걸 한번 생각해 보자고요. Давайте поговорим о важных вещах. 어떠한 조직이 잘 성장을 하고 또 조직이 작아들고 이거는 어떠한 요인으로 그럴까? М, Есть вещи, которые хорошо развиваются, ну, вот по жизнеспособности, допустим. И есть вещи, которые и какие-то причины, которые толкают на развитие. 한국 표현에 이런 게 있어요. 콩가루 집안이라는 표현이 있거든요. Он, короче, баном не симпатичен. 콩가루 집안이라는 표현이 있는데 뭐 이렇게 부서진 집안, 부서진 가문, 패밀리. 아, 집안은 아는데 그 무슨 뜻인지 설명을 해줘야 아, 되는 거죠. 콩가루게 뭐냐면 다 부서진 집안. 아, 써주는 거면은 제대로 안 돼, 뭔가 제대로 안 되는 거죠. 음, 음, 음. То есть есть такое выражение в корейском языке, это как бы семья ну, перемолотого гороха, если грубо говоря, в общем, гороховая мука. Это говорит 그리고 о том, что разрозненность. 반대로 잘 되는 집안. Ну и есть успешные семьи. 근데 특징이 보면 잘 되는 집안은 일단 서로 간에 긍정적인 생각과 마인드를 갖고 있는 거겠죠. И если обратить внимание, то успешные семьи, как правило, они в основе у них позитивное мышление, и в основном они позитивные. 그리고 잘 되는 집안은 위계랑 질서라는 게 있어요. И у них есть какие-то свои порядки, условия. 근데 못 되는 집안은 그 부서지는 망가지는 콩가루 집안은 질서가 없어요. А в семьях неуспешных или так, 그 질서라는 게 неразвитых 뭘까? нет никаких правил. 그 질서라는 게 뭘까라고 보면 И если подумать, что такое вот эти правила, 할머니보다 아기가 위에 있다거나 то это как бы такой порядок, который нарушен. То есть это, например, когда внимание уделяется ребенку больше, чем бабушке. 누군가가 리더가 아무리 봐도 리더가 아닌 사람이 리더인 거죠. И человек, который не является на самом деле лидером, он лидирует. 엄마가 아들한테 꼼짝 못 한다거나 Либо же мама не может устоять перед ребенком, идет на поводу у ребенка. 아이들이 아빠 말을 안 듣는다거나 Либо когда дети не слушают отца, нет авторитета. 엄마나 아빠가 부모님을 그냥 막 무시한다거나 할머니를 무시한다거나 엄마나 아빠가 Либо когда родители ребенка ну, не проявляют уважения к своим родителям, к бабушке, допустим. 그러면 아이들도 엄마나 아빠를 무시하게 돼 있어요. И если такое происходит в семье, то и дети в будущем начинают не уважать своих родителей. 자기 주장만 강하게 이야기하고 자기 이득만 강하게 이야기하게 돼 있거든요. Говорят только о себе, думают только о себе. 그 결론은 자기가 주인이고 자기가 잘난 거지. Ну, естественно, считают себя сами себе хозяевами и что они сами молодцы. 그쪽으로 끌려가기 시작하면 집안은 망가지는 건 한순간이에요. И если в этом направлении будет существовать семья, она просто в одно мгновение разрушится. 그거를 콩가루 집안이라고 표현해요, 한국에서는. И вот именно такие семьи называют как семья молотого гороха. 음. 우리 내 동생들, 여동생 둘이 있어요, 나. У Жена есть две сестренки, 여동생 둘하고 나 비즈니스 안 해요. 못 해요. и он с ними бизнесом не занимается.
невозможно. 걔들이 오빠에 대한 인식을 잘못 갖고 있어요. Они плохого мнения о брате. То есть это как бы неправильное, 근데 그게 원인이 어머니한테 있었어요. неправильное отношение к брату, и причина была, шла от матери. 어머니가 젊을 때 할머니라든가 다른 일들 힘들 때마다 어머니가 젊을 때 할머니나 다른 일들 때문에 힘들 때마다 말끝까지 하면 또 쉬워요. 힘들 때마다 애들한테 하소연을 했어요. 같은 여자니까. Когда бабушка во всех сложных ситуациях принимала сторону внучек, то есть за них было. 근데 그 와중에 욕할 수 있는 대상이 나였어요. И к тому же в таких ситуациях, естественно, если бабушка занимает сторону внучек, то Джон, как старший брат, он становился противной стороной. 나는 집안에서 유일한 남자였고, 유일하게 남자인 동시에 장남이었고, 장손이었고, 내가 해야 될 게 너무 많았거든. И потому что он, находясь в состоянии старшего брата, будучи старшим братом, в положении как старший, он часто, то есть нужно было вовремя что-то сказать, и ворчание, как старший брат, имело место. 그러다 보니까 나에 대한 기대치가 되게 높았어요. И из-за этого очень много, в общем, зависело от Джона. 그런데 그 기대치에 조금만 못 미쳐도, 조금만 마음에 안 들어도 그 욕을 애들한테 했던 거야. 네 오빠 이것도 못해. 네 오빠 이렇게. И бабушка, несмотря на все ожидания, то есть, как бы опираясь все-таки старший внук, при всяком какой-нибудь, ну, такой сложной ситуации, допустим, могла запросто обвинить Джона. Вот ваш старший брат не может это, все там у него не получается. Ну, такие фразы. 걔들이 내 말 들을 것 같아요? И как вы думаете, эти сестренки будут ли слушаться тогда своего брата старшего? 내가 나탈리아한테 했던 얘기가 그거예요. 나한테 집중을 해. 걔한테 집중하면 안 돼. 라고 했던 얘기가 이거랑 같은 얘기예요. И поэтому он говорил всегда Наташе, что необходимо держать фокус на спонсора, а не на партнера. 그렇게 잘나고 그렇게 능력이 있었으면 на한테 그런 SOS 할 일이 없었겠지. Если действительно все хорошо уметь, то, наверное, не обязательно просить помощь у спонсора. Если все 뭐 сами 돈 되는 будут 소리 делать. 할 게 아니었겠지. 나한테 투자를 할 게 아니었겠지. Наверное, можно было не просить Джона о спонсировании. 그러니까 내가 못 믿는 거예요. Но это не внушает доверия. 그러니까 나탈리아가 비즈니스를 성장시키고 싶다, 능력 있는 사람들을 팀으로 만들고 싶다라고 하면 Но если Наташа хочет создать свою команду, и причем успешную, и сделать это умеючи, 실제로 해야 되는 거는 그 사람들에게 스폰서나 시스템 프로모션을 해서 따라와라고 해야 돼요. 따라가면 안 되고. единственный способ– это с этими партнерами работать в следующем ключе. Показать систему, ознакомиться с системой и спонсором, и сказать партнеру, следуй за мной, а не следовать самой за партнером. 우리 비즈니스는 프로모션 시작해서 프로모션을 끝난다라고 표현할 수 있어요. Мы можем выразить наш бизнес следующими словами, что наш бизнес начинается с акции и заканчивается на акции.
조금 더 심플하게 얘기하면 미팅으로 시작해서 미팅으로 끝난다라고도 하기도 하고요. А если еще проще сказать, то наш бизнес начинается со встреч и заканчивается встречами. 자, 미팅의 목적이 뭘까라고 생각을 해봐요. Ну, давайте подумаем тогда, какая же цель наших встреч. 미팅의 목적은 배우고 가르치는 거예요. Цель наших встреч– это обучаться самим и обучать других. 단순히 나 혼자 배우는 게 목적이 아니라 То есть 내 파트너를 가르치는 게 진짜 быть- 목적이에요. это не может быть целью самому только обучаться. Необходимо, чтобы ваш партнер обучался вместе с вами. 내가 혼자 배워서 파트너에게 일일이 하나씩 하나씩 가르친다 그러면 너무 효율이 안 나오거든. Если вы сами пытаетесь обучиться и в одиночку что-то сделать, то это будет не так эффективно. 그래서 미팅 안에서 함께 배우고 함께 가르치는 거예요. Поэтому на встречах обычно мы вместе обучаемся и вместе обучаем. 자, 그럼 미팅 안으로 그 사람과 함께 배우고 가르치려면 해야 되는 게 뭐예요? 초대인 거거든. И тогда что нужно сделать, чтобы эта встреча состоялась? То есть надо уметь приглашать на встречу. 그런데 그 초대를 위해서는요, 그 사람이 잘났고 못났고 다 필요 없어. 그 사람은 아메이의 Но, 초보라고. но ради приглашения на эту встречу не нужно самому судить, что там может этот человек, в чем он хороший или наоборот нехороший, в чем слаб или... То есть слабые и сильные стороны приглашаемого человека, они абсолютно не важны, потому что для английских встреч он все равно новичок. 사회적으로 능력이 있건 없건 다 필요 없어요. 아메이에서는 초보야. Не нужно смотреть на способности приглашаемого, не нужно его оценивать, нужно просто пригласить. 특히나 자기가 뭔가 할 수 있다라고 말하는 사람 치고 나는 그거를 더 안 믿어요. Даже если Татьяна, наверное, 자기가 뭘 할 수 있다라고 자랑하는 사람들은 더 안 믿는다. и еще меньше внушают доверие люди, которые говорят, что они что-то хорошо умеют делать. 우리가 이제 비즈니스에서 프로모션이라고 표현한 거에서 미팅을 얘기했는데, 미팅 이외에 정말 중요한 세 가지 프로모션 항목이 있어요. М, 세 Для 가지의 встреч, 프로모션이 있어요. то есть для встреч у нас существует три акции, то есть три презентации, когда три вещи, которые мы должны уметь презентовать. 최종의 가장 큰 목적은 미팅이겠죠. 미팅은 시스템인 거고. Самое главное в встрече, цель встречи 그러니까 시스템을, 미팅을 어떻게 프로모션하고 함께 하냐에 따라서 비즈니스의 사이즈와 지속이 달라져요. от того, как мы делаем презентацию системы, как мы показываем, презентуем систему на встречах, от этого зависит успех нашего бизнеса. 그러면 그거 말고 비즈니스의 초반 속도, 매출을 담당하는 건 사실은 제품에 대한 프로모션 능력이거든요. Но от товарооборот зависит от умения презентовать продукцию. 신제품은 물론이거니와 지금 내가 사용하는 제품을 어떻게 설명할 수 있는 능력을 만드느냐예요. Поэтому можно сказать, что то, что вы сейчас используете, ту продукцию, которую вы используете лично, насколько вы можете хорошо ее презентовать. Вот от этого зависит. 기존에 있는 제품들을 내가 설명할 수 있는 능력을 만드는 거, 데몬스트레이션이라든가 이 사이트 안에 있는 거 읽어보는 것들이겠죠. Значит, для улучшения своих этих качеств необходимо, для улучшения своих навыков, ознакомиться на сайте с информацией о данной продукции. 지난번에 내가 텔레그램에 올려줬던 헤어 로션 같은 경우에도 Точно 이 так 헤어 же, как 로션을 мы, 읽어봤으면 그 영상이 어떤 건지 안다고. точно так же, как недавно в Телеграме Джон выложил видео об этом лосьоне для волос. И если бы вы прочитали это на сайте, вы бы уже знали бы эту информацию.
지금 이 영상 보면 이게 헤어 로션이거든요. Это всё для волос. 헤어 로션을 식빵에 발라서 Если его нанести на хлеб, кусок хлеба, 부었더니 헤어 로션 바른 쪽은 타지도 않아. 그러니까 이게 내가 텔레그램에 올려준 영상인데 그 근거가 여기 있어요. 사이트에 다 있어요. 확실한 보호 효과, 며칠 전에 뭐 때문에 열 손상 230도 에서도 보호할 수 있다. то есть о чем говорит этот ролик? Он взят с сайта, и вся эта информация в открытом доступе на сайте. То есть это говорит о том, что этот лосьон защищает волосы от высоких температур. И на примере куска хлеба, то есть тост, смазанный этим лосьоном, видно, что он не сгорает в этом месте. 제품의 프로모션이라는 건 내가 스스로 검증하고 내가 스스로 확신을 가질 수 있는 첫 번째 단계거든요. И это самое главное для того, чтобы презентовать продукцию, надо знать все ее вот такие вот особенности. 그리고 상대방에게 내가 얼마나 잘 전달할 수 있냐, 내 감정을, 내 지식을, 그게 관건이에요. И насколько мы умеем нашему собеседнику показать свой кругозор и хорошие качества продукции. 그 다음에는 이제 그 신제품이나 프로모션이겠죠? Ну, допустим, следующее это уже могут быть новинки и акции продукции. 신제품이나 프로모션에 대해서 미리미리 이걸 봐야지 알아요. 아, 무엇을 하는구나라고. Что касается новинок и акций, это необходимо заранее изучать и знать, быть знакомы с этой информацией. 그러면 무엇을 하는가라고 알 때 내가 그 제품에 대해서 알아보고 체크해보고 공부해보고 나에게 필요한 거는 내가 필요한 대로 쓰는 거죠. И если мы будем знать все особенности необходимых, все особенности продукции, то мы будем знать, что нам нужно. Эту 그러니까 продукцию. 소비자라면 나에게 필요한 거를 내가 일일이 공부할 필요 없이 사업자를 통해서 듣게 되기도 해요, 정보를. Если вы просто потребитель, то, конечно же, для вас нет необходимости знать каждый продукт по особенностям, по свойствам. 그럼 우리는 소비자가 아니라 남의 일을 통해서 수입을 내고자 하는 비즈니스를 하는 거잖아. Но так как мы не простые потребители, а мы хотим с помощью АМВ зарабатывать деньги, 그러면 내가 이 제품을 가령 예를 들어서예요. 식이섬유가 나한테 필요 없어. 나는 그냥 나무를 많이 먹어라고 하더라도 뭔지는 알고 있어야 돼요, 이게. 사업자라면. и если мы предприниматели, то мы должны понимать, что для нас является бизнесом и что работает на наш бизнес. 그래야지 5월 13일 날 이 프로모션이 하기 전에 내 소비자분들에게 당신에게는 이런 게 도움이 될 수 있다라고 확실히 이야기해 줄 수가 있어. 알려줄 수가 있게 되는 거예요. И в таком случае, если мы то есть если у нас есть необходимая информация о продукции и о акциях, допустим, новинках, то мы можем своим потребителям сказать, вовремя дать эту информацию. 그래서 제품에 대한 프로모션 능력, 프로모션에 대한 프로모션 능력은 매출하고 직결돼요. И поэтому это очень напрямую связано, акции и новинки напрямую связаны с товарооборотом. То есть насколько мы умеем правильно использовать новинки и акции. 우리가 빠르게 돈을 벌고 싶다라고 하면 프로모션 능력을 빨리 키우는 게 필요해요. Если вы хотите быстро заработать, то вам надо быстрее улучшить свои возможности. 그리고 프로모션은 무조건 미리예요. 뒤에서 프로모션은 없어. 무조건 앞에서 프로모션이야. М, Улучшить возможности и способности. И
Что касается акций, то это всегда делается заранее. Никогда не бывают акции, которые работают после чего-то, то есть после окончания. После прохождения уже акции она не работает. 이 부분은 좀 이따 다시 하나 더 얘기하면서 할 텐데, 자, 그럼 프로모션에서 지금 두 가지를 얘기했단 말이야. 시스템 미팅에 대한 프로모션과 제품에 대한 프로모션을 이야기했다고요. И, как правило, что касается промоушена презентации, мы говорили о презентации системы и о презентации продукции. 그리고 이제 마지막 한 개가 남았어요. И у нас остался последний пункт. 이거에 대한 힌트는 아까 내 가족, 내 동생과의 관계에서 이미 힌트를 줬어요. И о последнем пункте уже была подсказка на примере Джона с его сестренками. 사람에 대한 프로모션이에요. Это презентация человека. 어떤 사람이냐? Какой человек? 스폰서요. Он состав. 우리가 비즈니스를 하려고 그러면 가족이라고 봤을 때 할머니나 할아버지나 아빠나 엄마나 집안의 최고인 사람을 앞에 놓고 모여야 되는데 그러려면 말을 들어야 돼요. 순서가 있어야 돼요. 순서가. Когда мы говорим о бизнесе, то мы подразумеваем себе точно так же, как систему в семье. Допустим, в системе у нас всегда есть глава семьи. Ой, в семье у нас всегда есть глава семьи. 이제 И, естественно, и главу семьи как бы надо поддерживать авторитет главы семьи. 이제 유치원 들어가서 1 곱하기 1은 2, 2 곱하기 2는 4. 이거 배우고 오네, 아까 집에서 자랑해요. 엄마, 나 2 곱하기 2는 4라고 알았다? 엄마 몰랐지? 이런다고. Если, допустим, мы в семье, да, допустим, мы проходим следующие шаги, допустим, 1 + 1 будет 2. Допустим, когда вам говорят взрослые, да, авторитарные люди, то, допустим, нельзя перебивать старших и выкрикивать, что мам, а я знаю, что, допустим, было 1 + 1 это 2, а ты же не знала, вот такие вещи говорить нельзя. 그러면 거기서 이제 진짜 실수하는 엄마가 뭐라고 그러냐면, 우와, 우리 아이 대단한데? 아빠는 그런 거 모를걸? 이라고 말하는 거예요. Самая главная ошибка мамы в этот момент будет, если она похвалит ребенка, что, о, надо же, наш ребенок знает, что это, а папа, наверное, и не знает. То 그러면은 есть, 그런 게 반복이 되면, если такие ситуации будут повторяться, 그 아이가 사춘기가 됐을 때는 이미 엄마 아빠를 다 뛰어넘어서 세상 말 안 듣는 애가 돼 있고요. 집안이 박살 나는 거예요. если таких ситуаций будет много, то ребенок, когда вырастет, он может просто разрушить всю семью. 내가 똑똑하다고 표현하고 싶을 때, 와, 아빠 닮아서 똑똑하구나. 와, 엄마도 그런 거 그때 알았는데 너도 금방 아는구나. 너도 엄마 닮았구나. 똑똑하구나. 이렇게 해주면, 와, 우리 엄마 아빠가 좋구나. 우리 엄마가 멋있어. 이렇게 따라오게 되는 거거든. Если мама будет говорить, что вот наш ребенок такой умный, потому что весь в отца, похож на отца, то это будет лучше, чем если мама будет делать антипостроение своему имиджу. 그 프로모션은 정말 잘 생각해 봐야 돼요. 아무리 잘났다고 떠들어 봐야 내 입장에서는 이제 초등학교도 안 들어간 유치원생이라고. Надо очень серьезно задуматься о презентациях, о акциях, что наши дети уже не садовского возраста, а уже ходят в школу. 그렇게 모여지면 비즈니스가 안 된다라고 하는 걸 이야기하고 싶은 거예요. 프로모션 세 가지, 제품에 대한 능력 프로모션, 신제품 출시 프로모션 이런 거, 그리고 사람, 스폰서에 대한 프로모션, 그리고 시스템, 미팅에 대한 프로모션, 이게 비즈니스 성장의 키다라는 걸 이야기하고 싶은 거예요. Очень чирую. 네. И говоря о сегодняшней теме, мы затронули 3 главных пункта, необходимых для развития бизнеса. Это, первое, это презентация, второе, это презентация продукции, и третье, это презентация системы. 3 главных пункта. 3 главных пункта. И говоря о сегодняшней теме, мы затронули 3 главных пункта, необходимых для развития бизнеса. Это
презентации системы, презентации товара, продукта и презентации людей, то есть спонсора и команды. 비즈니스 함께 하고 싶고, 함께 성장하고 싶은 사람들에게 꼭 순서, 질서, 이런 부분들을 강조하시고, 끌려가시면 어렵다. М. И 내가 если, 가석이 돼야 된다. если вы хотите действительно развить свой бизнес, то надо своим партнерам прививать такие понятия, как именно тем, с которыми вы хотите вместе идти, что есть определенный порядок действий и порядок построения. То есть вот этот порядок, он очень важен. Это последовательность и именно порядок.